Далеко ли за морями, за высокими горами, в королевстве тридевятом жил-был царь. Страной богатой правил мудро, без затей. Старший сын его Андрей очень ловкий был детина, и в охоте ястребиной лучшим был из всех ловцов. Средний Степа на лицо краше всех был в королевстве. Младший Ваня как-то в детстве с лошади гнедой свалился и умишком повредился. Верил всем и сам не лгал, матушка его строга, не была к сынку меньшому и любила всей душою только Ваню одного. Старшие братья его обижали без причины, обзывали дурачиной. А как мамка померла, не срывалась похвала с губ отца и старших братьев, и не брал его в объятия, словно в детстве царь-король. И такая в сердце боль, у мальчишки только слезы он не лил. Все у березы старое время проводил, что росла среди могил. Время шло, тряхлел король, старость в раны сыплет соль. Нужно наконец решить, кто получит все гроши и останется на троне. Царь решил свою корону одному из них отдать, и, как в сказочках всегда, задал сыновьям задание за 7 дней без опоздания привезти отцу подарок, что не холоден, не жарок, что уродлив и красив, что один лишь раз вкусив, не забудешь никогда. Вот последняя звезда растворилась в синеве, небо на рассвете алым укрыло покрывалом малахитовой травы. Сыновья 3 тетивы натянули в одночасье, поделив дорогу к счастью. Старший, следуя стреле, поскакал вперед во мгле. Леса черного он скрылся, средний Степа удалился по дороге в ближний град. Ваня повернул назад и тропой, поехав влево, на могилу королевы. Под березы старой сень из ближайших деревень донеслись вдруг шум и крики за кустами ежевики, что росла вблизи избы. Конь поднялся на дыбы, Ваня спешился к осине, привязал коня лисиной. Показался мех в кустах, кто-то может без хвоста оказаться так неловко. Он подумал, и сноровка в этот раз не подвела. От лихого ремесла Ваня лиса отвернул. Тот частенько крал здесь кур оглушенного зверька. Ваня в дебри глушника собирался по пути за подарком отрястись. В лес он ехал поздней ночью и под трескотню сорочью заблудился, как на грех. Тут лисенка рыжий мех шевелиться начал в сумке. По Ванюшиной задумке нужно лиса выпускать, но курей домашних дать. Не спешит укрыться в роще, оказался очень тощим этот маленький зверек. Ваня на обед берег в сумке хлебушек и сало, но лисенка жалко стало, накормил Иван его. Тут как будто волшебство прочертило путь дорожку, рыжей нитью и к сторожке на опушке привела. Запах пряный из котла доносился ароматом, соблазняя Ваню ватой. Стали ноги, голова, и уснул Иван едва. Прислонился к лавке в доме, никого не видно, кроме черного, как смоль, кота. Все накрыла темнота.
С первыми лучами солнца, заглянувшего в оконце той сторожки, встал Иван, оттопырился карман, сверток странный в нем лежал, ворон за окном круша, за собою Ваню звал. Парень добрые слова пожелал сторожке странной, за подарочек нежданный и тропинкою знакомой вышел из лесу к гнедому жеребцу, велел к дворцу рысью ехать. А отцу становилось только хуже, он рассказом вняв досужим хоронил уже детей. Тут как раз сынок Андрей воротился из поездки и привез отцу в туеске сердце льва и кровь орлицы, чтоб отец мог насладиться дальше жизнью полной сил. Здесь все то, что ты просил, прикажи, отец, быстрее приготовить в сельдерее сердце льва и для здоровья. Все запей орлиной кровью, повара без промедления все исполнили биенье. Сердце короля ровнее стало чуточку. Позднее сын Степан вернулся в дом с неизвестным всем плодом. Вот, отец, возьми скорее и вкуси в оранжерее. Я нашел сей чудный плод, зреет он один раз в год. Съешь его, к тебе здоровье возвратится новой кровью, обновится организм. Биение сердца короля ровнее стало чуточку. Позднее сын Степан вернулся в дом с неизвестным всем плодом. Вот, отец, возьми скорее и вкуси в оранжерее. Я нашел сей чудный плод, зреет он один раз в год. Съешь его, к тебе здоровье возвратится новой кровью, обновится организм. А Ванюша без реприз подошел к отцу и отдал сверток дивный. Ах ты, лодырь, что ты мне принес, убогий! Пожалел несчастный ноги, отсиделся за кустом и вернулся в отчий дом не с подарком, что здоровье возвращает, а с надгробья матери принес. Мне слезы вдруг полились и белесый дым над королем повис. Ваня, милый, твой сюрприз мне дороже всех сокровищ. Лучше он орлиной крови, сердца льва, плодов заморских, слов знакомых, отголоски ты принес воспоминания о любимой. Осознание, что она меня любила, сыновей 3 подарила. Я душой своей ослеп, позабыт любимый склеп. Позабыл я наши чувства. Ты прости, сынок, кощунство. Ты прости мне все обиды. Мать для вас 3 эгидой будет с этих пор, сынок. Ты теперь не одинок. Братья, вы живите в мире, я наследство на турнире между вас делить не буду. Вы исполнили причуды старого отца, я впредь повторять не буду. 1/3 каждому из вас оставлю королевство и доправлю так, как должно, и к жене с чистою душой во сне в путь однажды я отправлюсь. Нет, не плачьте, это правда. Так и завершилась сказка. Потускнела где-то краска на картине королевства.
детства, 39-го, что с детства было нам знакомо всем, и играет на холсте тонкий лучик света в прятки. Сказка есть и есть загадки, есть герои, есть злодеи, чудеса и чародеи. Впрочем, хватит лишних строчек,